Здравствуйте, дети! Сегодня я вам расскажу, почему вы все одноцветные, все очень похожи на друг друга. В нашем мире есть много цветов. И когда вам исполнится 16, вы получите каждый свой цвет. Ну, также, кроме цвета, вы получите либо уши зайчьи, либо уши волка. И волк сильнее зайца. Зайцы подчиняются волкам. Уже завтра вам начислятся цвета и уши. И завтра все мы проходим проверку. Прошел час. Ну все, дети, урок закончен, можете идти домой. Маша, мне кажется, это все как-то странно. Ты чё, Саша? Да, прикольно как раз. Вдруг мы будем волками, и нам будут подчиняться. Ладно, давай по домам. Давай. На следующий день в школе. Так, дети, стоп. Где Саша? Ладно, пока что начнем без нее. Я вижу, вы все приобрели свой цвет. Также я хотела вам сказать, но вы бежали, я не успела сказать. Одежда, которая сейчас на вас, вы не сможете снять, пока что вы не найдете соулмейтов. Соулмейты, у ваших соулмейтов такие же цвета, как и у вас. Да, Рома, что ты хотел сказать? Бывает у человека два цвета. Нет, Рома, такого не бывает. Что хотел Максим? А мне мама рассказывала то, что есть один человек, который затерянная принцесса, и у нее два цвета, и у нее два соулмейта. Ну, есть такая, но я в это не верю. И вы тоже не должны верить. Извините за опоздание. Саша, зачем ты свои волосы покрасила и одела одежду другого цвета? Тебя же истребляют, потому что нельзя одевать одежду другого цвета. Какой у тебя цвет? Что? Ну, я не знаю, у меня такой цвет выпал. Я первый раз вообще, я даже не видела, я не смотрела в зеркало. И почему у тебя и у твоей подруги, Маши, появились первые уши? Хотя я говорила, что уши появятся только послезавтра, то есть завтра. Я не знаю. Сейчас мы все идем на распределение цвета. И также ты главная и первая будешь. Подходи, Саша. Идет распределение цвета и ушей заодно. Цвет обнаружен. Фиолетово-синий. Уши обнаружены. Волчьи уши. Что? Но такого не бывает. Ну ладно, пока отойди в конец. Следующий подходи. Идет распределение цвета. Цвет обнаружен. Голубой. Давайте двигайте очередь. У тебя цвет голубой. Все, проходи назад. Идет распределение цвета. В это время в задней очереди. Ты мой soulmate. Отстань. Цвет обнаружен. Оранжевый. Идет определение цвета. Цвет определен. Розовый. Идет определение цвета. Цвет обнаружен. Красный. Идет определение цвета. Цвет определен. Фиолетовый. Что? Откуда у тебя появились уши? Идет определение ушей. Уши волчьи. Да. Странно вы все. Идет определение цвета. Цвет определен. Никакой. Что? Я же только что был синий. Поменял цвет. Ой, как вы задолбали. Все. Ты теперь исключен из нашей школы, потому что пустышки нам не нужны. Нет, пожалуйста, нет. Все, пока. Пришла какая-то записка директора. Стойте и ждите. Нет, это не директор. Это от короля. Король. О, Господи, король едет к нам. Он должен найти свою потерянную дочь. То есть это была не легенда,
О, Господи, прости, Быстро все переклонились перед Сашей. Что со мной? Это обычные королевские способности. Ты умеешь летать и убивать. Но мои соулмейты голубой и фиолетовый. Да. Поэтому и у них появились уши. Так, соулмейты же должны быть парни. Не обязательно. Соулмейты могут быть и подруги, и лучшие друзья. Особенно у королей. У королей один soulmate — это парень, который будет с тобой всю вечность. А второй soulmate — это лучшая подруга, которая никогда тебя не бросит. О, Господи. О, нет, идет король. О, Господи, дочка. Я тебя нашел. Ну. Почему ты так долго не приходила к нам? В смысле, дочка? У меня есть мама. Твоя женщина. Она украла тебя. Она украла тебя у нас. Лично у меня. У меня было 2 дочки. И одна умерла сразу, а ты пропала. Спустя 16 лет я тебя нашел. Господи. Поехали домой и сразу бери своих soulmate'ов с собой. Я вижу, что они тут есть. И вот у всех твоих soulmate'ов проявилась сила. Учитель. А вам я скажу побольше верить всего. Поехали. Дочка, я не верю, что спустя столько лет я тебя нашел. Ну и теперь мысли короля. Все сбывается по моему щелчку. Мысли подруги. Они такие милые. Мысли soulmate королевы. Ну все, я не могу терпеть. Папины мысли. Ну, это тоже я. Давай знакомиться. Ты, получается, лучшая подруга моей дочки. Ну, второй soulmate, можно так сказать. И для тебя будет отдельная комната. Ну, для этих голубков будет тоже одна комната. И у меня есть собственная комната. Еще у меня куча слов. И если ты что-то попросишь, я могу выполнить это. Хорошо, я поняла. Сейчас я тебя телепортну в твою комнату, осваивайся. Я сам пойду потом в свою. Хорошо. Ну вот и все. Ее я телепортнула в свою комнату, теперь в мою сам. Тем временем у дочки короля, то есть Саши, и у Максима. Конец.